Друзья, если у вас появился скрип в холодильнике, сейчас покажу, как исправить буквально за секунды. У каждого в доме должна быть вот такая смазка WD-40. Это не реклама. Делюсь полезной информацией для вас, мои хорошие. Эта смазка исправит любой скрип. Плохо закрывается окно, межкомнатные двери скрипят, входные двери, скрип в шкафчике, стенке, любой скрип. Брызгаем несколько раз, открываем дверцу туда-сюда, протираем бумажной салфеткой, и скрипа как не бывало. Берите на заметку и не забудьте поделиться этим видео.